Поднимаюсь на драгобрат. Вики в вообще тяжело, он буксует. Сейчас мы поднимемся и ей поможем. Ноги проскальзывают. Бо очень крутий підйом. Идем помогать Вики. Ого! Так. Mm -hmm. Дуже mm -hmm. важко. Що там не oh, Это Ага. Это просто oh, oh. жах. Така техніка тут їздить Затягуємо віку, вона бідненька вже сили втрачає тут. Але пхне потрошки наша мета попереду і ми пхнемося до неї. На дорогобраті Работает уже подъемник Зараз решта Подходит, Тут где-то как кафешка. Но нам не туда. Дорога брат. А сейди, брат. Вас святая, дорога брат. Там есть кафешка. Что? Как тебя вообще можно рассмешить? Тут... Нет мне по всем критериям всей страны. Индия это за бест. А ты иди, так и... а что такое за бест? И той на полосе, я ну что такое за бест? Я ржу, говорю, как ты не знаешь, что такое за бест? Нет. И Игорь ржет, и я ржу. И той на поле, не знаешь, что... я не знаю, что ты, что ты кому вчера вчера. Поехали. О, Боже. О, Боже. О, Боже. 21.63, 14.41 Двигаемся по хребту. Только что поднялись на Драгобрат. Очень холодно и очень ветрено. Видимость буквально 10-15 метров. 23.83, 15.06 С них... Пішки проходимо через сніг. Він слизький, мабуть, краще по болоту. Їхати неможливо. Опять ми підіймаємося на хребет і знову ми робимо не велосипедку, а пішку. Зі шви середнього 1,4. Як тут можна зробити... Пороговый рівень 50 км за добу. Плавно поверните направо, затем через метров поверните Плавно поверните направо, затем через 10 метров. Плавно поверните направо. 25, 32, 15, 22, температура 6.0. Двигаемся за несприятливых умов. Виїхала одна машина, вон она поїхала. Вона всю дорогу і в тумані нас не бачила майже. Тому швиденько прийшлося махати руками і запрыгувати у бабіч. 26, 63 2663 1537 А що за озеро? озера? Два озера Ворожеська Віка каже. Там внизу тепло, там літо. А у нас тут зима. Дуже холодно, слизько і вітряно. Рухаємось вперед. 27.90-15.51 проводимо орієнтування. Яка там точка з порятунку? Ну в долині зліва, бачиш, під снігом. РА-073. RA RA073 точка порятунку. Зараз вона дорога праворуч-ліворуч. і ми вирушаємо далі. Рухаємось болотом. За сьогодні пройшли вже 28 км. Ежики в тумане. Йдемо траверсом дуже небезпечно. Дощ, туман, От. хопа, і ти вже там десь не знаю де. Ще туман не Я ще кажу. Як... Якщо говорю, тут нога послизне, зараз ми там проходимо. Що там у нас? Направляючий. Що там впереді? ее нет, её смыло. Ага, Траверс был, его смыло. Ну, значит, вертаемся назад. Так, траверс трошки размыло там, тому принимаем решение повернуться назад. Бо если туда соскользнуть, то там даже не зрозуміло будут кого шукаты. шукать. Да давайте по черзе. Там чуть-чуть, 10 метров пройти, там уже будете перепаковаться. ветер. Хочу нас надо сдуть. Все, повертаемся.

Как самочувствие, Гриш? А, отлично. Вика, как дела? Доброе. Саня, Саня, как сам? Нормально. Ну все. Мракий, Никто к маме не хочет? Нет. Ну это самое главное. Так, делаем Невылочки привал, перекушаем и нам далее вот на ту гору. Трошки треба Силки набрались. 33, 15, 17, 40. Упираемся в снежник. Продолжайте движение примерно один километр. буксируй. да, назад. так? Да, да, да. Да, давай, правильно, Саш, Вики поможем. Правильно, правильно, Вики поможем, а потом сам же. А Вика еще к велосипеду привязана, да? Нет иди, иди, я сам заберу. Все, да, давай, давай, велик отбрызжи. иди. Маршрут пересчитывается 531 км. время 8 минут. очень скользко. Главное велосипед выровнять параллельно. Потому что в момент заталкивания можно съехать. Сань, ты сам справишься? Правишься? наверное, Да-да-да. Реша в О, траверсом. траверсом за Сашей. Только врубывайся ногами, да, потому что очень скользко, уходишь сразу. Ногами врубывайся. вы отклонились от маршрута на 20 метров. Что случилось? Упал! Просрал, как, ну, случилось, что, так так и есть! так упал, что аж тут все растянулось. Сейчас. Да. Вик, я просто тут упал. Бо не буде, прийдуть, будуть рвати, нищити. Так а навіщо рвати, все одно ж не донесе. Різні є люди, ти розумієш, це взагалі, це реліг. Я мушу це Такі дідусь. Боже, мене Миколаєва буде доволі ще. Так, от, до речі, Віка, коли з нами їде, вона постійно про щось розказує. Зараз про квіти. Потім, от у мене, теж, я не чого воно може це каміння поприбирати. А оказується Карпати вони рухаються, і це каміння воно постійно з-під землі вилазить, вилазить, вилазить. І тому з ним боротися неможливо. Єдиний вихід це не будувати дороги, а проєктувати сюди ходи, щоб їздити по таким дорогам. 35, 83, 18, 12. Зараз нам на ту гору. А цей знак показує, що це білі крайниці. 1556 метрів. А нам в сторону гри Темпа. До неї 5 кілометрів. Темпи ми починаємо вже спускатись, то вже, то вже все одно скільки там. Головне, Ми в літо спускаємось. Збирається нагору. Чотири мурашки. Три гори, третя темпа і спускаємось. Ще є 3,5 години ходового часу і погода нас сприяє. Треба використовувати можливість. направо нужно беречь технику порвется цепь или там еще что-то лопнет придется потом это все дело ремонтировать поэтому надо заходить берем гору 38 22 18 44 траверса как такого нету поднимаемся в лоб красота да какая ляпота там трошки И что там? Ну, все нормально. Да я, я думал, что втулка этот. Да, ну начал работать с тормозами, смотрю люфт. Угу. А типа, потом понял, сейчас раскрутилась, что вот эта штука Ого. раскрутилась. Ну тут а да, я он у него люфтил. А сейчас угу. поджимаем вроде. Нормально. У нас в принципе вот это один набор, и потом после этого спустим. Да? да, да, да. Сейчас мы штурмуем вот эту гору. Ага. Ну и... можно заштурмовать, и я потом, допустим, у меня тормоза еще одни нормально работают как бы и я потом просто уже наверху там все равно будет перед их пару минут на да, а Все нормально, тормоза закончились, и не позываем. А, у меня тоже закончились. Идем помогать нашей Вике.

Вика спускается с горы, спускаться еще тяжелее, чем подниматься. кто если кто не знает. 42, 83, 20, 13. Спускаемся. Вот черным. черных. 44, 56, 20, Под стогами. 1325 метров. Вот там Вика догоняет нас. Тут мы 35 38 259 заходим в лесную чащу. Оба очень скользко, Вик. Не, не, все здесь проходили. Но ну, здесь очень скользко. На травичку надо выезжать. Кто тут застрял? Все добро. Все Да. Просто я хотела объехать деревами. Ага. И я подалі, мы за них зачепилась. И сюда в проворочь. Сюда и не сюда. Проворочь сюда уходь. Ай, шёпотомчик, лёд. Всё, всё добре. Всё добре? Теперь да. туда, да? Да. Ну, теперь по трошку. Так. Теперь сюда. Нет, просто тут камни и болото, оно скользкое. Аккуратненько, видишь, ноги едут. Тут все по разу навернулись, поэтому, если мы не упадем, мы будем первые. Время дождя, здесь вообще сложно спуститься. Мы отклонились от маршрута на 20 метров. В общем, такой спуск. 45, 92, 21, 14. Мы становимся на ночлег. очень много комаров здесь мы нашли там внизу вода кружка можно понабирать и сейчас будем ставить здесь палатки все лагерь почти разбит куча комаров мошек главное что есть вода на сегодня все готовим ужин и отдыхаем